Какая столица у Анголы? Сколько на глобусе меридиан и параллелей? В какой стране самые уникальные животные? Эти ребята знают все обо всем и даже больше. Гора новостей на региональном этапе Всероссийской олимпиады по географии. Ученики 9, 10 и 11 классов из разных городов и районов Башкортостана собрались вместе в аудиториях Башкирского государственного педагогического университета имени Акмулы, чтобы показать высший класс и выйти на заключительный этап. Всего здесь 155 ребят. Расскажи, а почему ты хочешь сдавать географию? Мне этот предмет очень сильно нравится, потому что в моей родной деревне очень красивая природа, и каждый раз, когда я приезжаю к себе домой, мне здесь очень нравится, и поэтому мне всегда было интересно изучать географию, какие явления, как все образуется. А как ты готовилась к Олимпиаде? К Олимпиаде я разбирала прошлогодние задания, и те темы, которые я не знала, я всегда набирала это в интернете или находила книжки, и всегда читала и пыталась запомнить. Скажи, а как идет сама Олимпиада? В Олимпиаду, мы утром приходим, получается, туда, где у нас проходит Олимпиада, и нам раздают задания, говорят время, и мы начинаем выполнять. Получается, выполняешь задание. Обычно всегда проходят 2 тура. Один тур мы заканчиваем, иногда дают перерыв, и начинается сразу второй. Олимпиада по географии состоит из 3 частей – теоретической, практической и работы с картами. На выполнение всех заданий дается 4 часа. При себе можно иметь вот такой скромный набор предметов. Шоколадка и водичка не обязательны, но сами понимаете, что обстановка довольно напряженная. Скажи честно, использовал ли ты какие-нибудь шпаргалки? Я всегда полагался на свой ум, поэтому это единственная моя шпаргалка. А какие плюсы есть, если ты хорошо напишешь Олимпиаду? Хорошо написать Олимпиаду – это прежде всего престижно. Также может быть, конечно, и денежная компенсация, но прежде всего это все для себя, доказать, что ты все можешь. Во время написания Олимпиады в аудитории не должно быть никаких посторонних людей, поэтому нам пришлось удалиться, как только вскрыли пакет с заданиями. Кстати, во время Олимпиады весь процесс фиксируется на вот такую камеру, чтобы злостные нарушители были выявлены и дисквалифицированы. Победителями стали среди 9 классов Ильяс Галимханов из Уфы, среди 10 классов Максим Боков, тоже из Уфы, а среди 11 классов Зарема Хаматова из Абзелиловского района. Поздравляем победителей и призеров Олимпиады и желаем всем участникам новых побед! Олимпиада будет идти несколько дней. Самые светлые умы со всей республики собрались, чтобы доказать, насколько круто знать географию. Рания Галямова, Аделя Сунаргулова, специально для Горы новостей.